Просто чтобы вы понимали, к чему это все и что тогда творилось. Смотри, как выглядит настоящий харизма без единого движения. Райан не размахивает руками, он рисует мысль. Открытые ладони говорят о безопасности и честности. Жесты у лица говорят о том, что он собирает идею в воздухе. Симметричные движения говорят о собранности и контроле. А когда амплитуда уменьшается, он как будто бы ставит точку. Уверенно и спокойно. Вот почему его слушают. Он не давит, он притягивает. А еще я подготовил бесплатный разбор по открытым ладоням. Хочешь его получить? Смотри в описании.